души, с трепетом смотрю, два слова рвутся из моей груди. Взирая на Творца, шепчу «благодарю», смотря себя же, молю «прости». Безмерен милости Твоей поток, Ты охранял весь год мои пути. О, сколько благ Твоей рукой святой Ты мне дарил во все часы и дни. Благодарю за кров над головой, за пищу на столе, успех в труде. Ты в каждую минуту был со мной и знала радости моей, знала нужде. Мои желания не скрыты пред Тобой. Ты сверхпросимого во всем благословлял. Среди тревог Ты посылал покой, в дни испытания веру подкреплял. Всем сердцем, Господи, Тебя благодарю за тишину и мир в моей семье. С отрадой на ушедший год смотрю и вижу, сколько благ дарил Ты мне. И сердце радостью горит, когда к Тебе я обращаю взор, мой Бог благой. Но на себя взглянув, стою в стыде и лишь молю, прости, Спаситель мой, как много их, бесплодных, праздных дней, не отданных молитве и труду. О, сколько же присвоила себе подаренных мне на земле минут. Ты все мне дал, а я несла тебе лишь жалкие остатки своих сил. За суету, беспечность мою, лень я с болью в этот час молю, прости. И дай, чтоб в новый наступивший год в моей душе царил лишь только ты. О, как хочу тебе отдать, мой Бог, весь жар души, стремления и мечты. Хочу Тебя прославить, мой Христос, и жизнью новую, и песней, и трудом, и дай, чтоб в Новый год принес достойный плод в небесный вечный дом. Аминь.